солнечный день, тепло, 1 градус на улице, +1. Надо же, нам даже жарко. Сегодня пойдем в лес, отдохнем. Раз в неделю мы выходим в лес, на лыжах катаемся, костер жгем, отдыхаем. Вот, потому что это здорово, раз в неделю этим заниматься. Дятел где-то стучит, ветер идет, солнце светит. Вообще, весна пришла. Сегодня 1 апреля, кстати. Поздравляю всех с 1 апреля. Собачка деревья ломает. Поломала, несет. Довольно. Пол дерева отхватила сухого и несет. Ей очень нравится грызть палки. Она с детства этим занимается. Вот ломает. Прямо деревья целое откусывает.
проверим все это дело. Да? Ну вот, нормально. Ой, булька пробирается мне сквозь снег. Видите, да, Буля? Буля. Видите, видите? Видите? Ну так. А здесь костер сделаем. Сейчас надо сухостой напилить, сушину. Ну ладно, пойдем. Хрен еще доберешь до фотоаппарата. Столько снега. Ай, проваливается нога. Сейчас напилим. Вот там сушинка есть сейчас. Напилим на дрова. Без вершины. Вот она мне пойдет на слой. Вот. Она бы, конечно, пошла бы. Ну, видите? Не буду пилить, слишком невыгодное занятие, слишком хлопотное занятие пилить. Такую березу на много-много чурок. Что-нибудь другое найдем. Что-нибудь найдем другое. Устал пилить такое дерево. Хоть напополам его распилить, что ли. Ой, градусники +1, +2. А в лесу холодно, как мороз. Наверное, -5 в лесу. Тепло еще сюда не добралось. Маленькую пилку взял для таких толстых. Ну ничего. Тоже справляется. Сейчас. Так. Фух. Я сегодня растопку не взял. Забыл растопку взять. Поэтому будем действовать по-другому. Будем действовать.
Пусть разгорается. Посмотрим, что из этого будет. Разгорайся потихонечку. Посмотрим. Схватится или не схватится. Интересно, вот растапливается. Такое тепло уже идет. То, что растапливается. Это стеночки. Вот это да. О, булька пришла. Где-то шлястала, шастала. Сюда только поставим. Вот такой у нас получился полубочка костер. Посмотрим, что из этого будет. Жаркий костер. Жарче, чем в тот раз. Раз 10, наверное. Ладно. Пол бочка и греет. И кипятит, и, наверное, и светить будет еще добавок. Вот так она горит. Опа! О, закипает, сейчас чай будем пить. О, ну и жара идет вообще. О, вот это жара. И повсю. Это всю, повсю. Теперь мы... Вот у нас костер. Вот карманы у разгрузочного кресла стоят. Левая наполнена едой, а правой фотоаппарат лежит. Я, правда, его взял. Сзади это у нас вот так выглядит. Задние толстые бревна служат как экран. Ага. Собачка там сидит, спряталась. О. Я в этот раз взял рыбу запечь. Уже рыбу приготовил в фольге. Все. О, будет рыба в фольге. И посмотрим, что мы сюда можем сделать. Рыба в фольге. Так. И попробуем с тобой. Вкусно, да, будет? Не знаю. И попробуем с собой запечь, что у нас из этого получится. Как-нибудь. Допустим, вот так. О! Ха-ха! Рыба пекется. О, рыба пекется. Нифига себе, лежит. Рыба у нас печется, надо же. Можно даже ее вот так повернуть. Вот это да. Жара такая там. Надо же, посмотрим. А собачка у нас тут занимается выдергиванием корней. Это она любит делать. Жара. Чашечка стоит на столбике. Вот здесь у нас на жаре рыба жарится. Да. Огня нету, один жар идет. Так жарко, что я первый раз возле костра вспотел по-настоящему. Ну надо же. Вот это да, вот это жара. Рыба варится или жарится, как лучше сказать. Жарко. Хорошо.
Хорошо, кармашки есть у кресла. Можно в кармашек залезть, найти какой-нибудь продукт. О, дым пошел сюда. Ложку найти, сахар и чай попить. О, вот так. Ого, красота. Костер интересно, огонь интересно. То тухнет, полностью исчезает, то снова загорается. То тухнет, исчезает, снова загорается. Как живой, пульсирует так. Надо. Я уже выше поднял рыбку-то нашу. О, Булька прячется от костра, потому что жарко. Она там сидит за этим. Чем примечательный этот костер тем, что он его хрен куда перенесешь. Что-то слишком близко поставил. О. Можно же не костер перенести, а кресло перед ним. Даже и не подумал. Сейчас сделаем. О, отодвинул. И чего же так раньше не догадался, а? Сидел, жарился, парился. Так. Ох, жарился, парился, а кресло не отодвигал. Стол далеко. О, ой. Вот какая высокая полубочка. Сейчас мы ее немножко сдвинем. Ох, вовнутрь. Так. Ага. Так. Сейчас немножко. Я думаю, рыба готова. Надо все это дело проверить сейчас. Дело проверить. Столик по-другому выложим для рыбы. Где это? Столик для рыбы. Вот так. Вот она. Не видно. Каждый занял свою территорию. Ну что, проверим, что у нас получилось. Ох. Может, еще не получилось? Ах. О, пар повалил оттуда. Вот это да. Вот это слоев. Вот это слоев я наделал. О. Вот она. Ай, кто-то у меня тут залазит. Так. Эй. Как у нас интересно получилось. Ну, лук мягкий. Все мягкое. Сейчас посмотрим, рыба-то. Рыба тоже мягкая. Ну, красиво получилось. Попробуем.
Ой, как вкусно. Вот и ветер в эту сторону пошел. И теперь дым идет, а? Вот такая штука-то у нас получилась. Интересно, а? О, вкусно. Здесь есть ой, помидорчик и лучок. Ой, будешь кидать рыбку? Держи, попробуй. Тоже с удовольствием села. В одно мгновение. А, я забыл сказать, какая это рыба. Это рыба минтай. Одна из вкусных рыб. Если ее приготовить на голодный желудок. Вкуснятина. Булечка ждет у меня рыбки. Собачка у нас сытая. Сытая. Она дома наелась. А собачку мы кормить нельзя. Держи. Ешь. А косточки она любит. И дым, и рыба, и вкусно. И вкусно. Аж глаза все слезятся. Собачка говорит, не разговаривай давай. Ой, горячая рыба. Я бы тебе половинку дал. Да она горячая. Так, гнила сюда. Пошли. Я ей тоже целую рыбешку дам. Вот она. Держи, будет. Пусть она тоже съедает. Костер-бочка превратился в шалашик. Наверху поставил чайник, кастрюлю, котелок с чаем. И все. Здесь выгорело, остались такие тонкие палки. Вот это у нас шалашик получился. Жар от костра создает такие иглы. Вот такие иголки. Если видно там. Эти иглы распространяются до самого дерева. Ну надо же. Огонь до самого дерева. Жар был. Вот это от дерева. Вот от этого дерева иглы распространяются. И вот до этого костра. Представляете, это 4 метра температура была, надо же. Вот какой жар. Странный. Чай закипит, и мы эти палки положим как обычный костер. Надо, наверное, кресло передвинуть, а то здесь дым на кресло сегодня идет. Костер полубочку я разобрал, положил просто как дрова, как костер на снег. Сейчас они горят, чтоб я ее угостил.
И сухариком. Держи. Иди. Она любит сухарики. Конечно, костер полубочка у меня получился жаркий. Он такой огонь неистовый какой-то. Не плавный, медленный, как у обычных костров, а такой, как стихия мощная. Конечно, с ним не справиться мне. Очень жаркий. Много очень ошибок допустил при установке такой бочки. Во-первых, я большую сделал бочку. Надо поменьше было. Полубочку. Надо было поменьше сделать. Надо было подальше от сиденья поставить. Не знал же, как она будет работать. Думал так же, как и бочка. А это жарко слишком оказался. Но тоже имеет право на существование такой костер. Тоже имеет право существовать. Самолеты летают, птицы поют. Хорошо в лесу. Сегодня теплый день. О. И я выложу этот видеоролик тоже на YouTube в сеть. В эту. Я знаю, что за него тоже много меня будут ругать. Критиковать, ругать, обзывать, всякие формулировки придумывать. Но это вообще ничто. Я знаю, что люди, которые отвечают в комментариях, совершенно разные люди, у них разные взгляды, разное отношение к жизни, к природе, разные ожидания. Все люди живут как в своих сферах сознания, вот в каких-то планах. И они правы. Кто меня ругает, те тоже правы люди, потому что они так видят. Вот. Другие люди, которые меня обзывают, допустим, по-всякому, тоже правы. Они и так ситуацию видят. Такой очень многомерный мир. Нету в нем истинной правды, на которой можно опереться было. Многоплановый уровень. И что интересно, все эти планы цветные, прозрачные. И вот. Ладно. Так, Боля у меня взяла, стащила, как его, фольгу и пытается там что-то вылезать и съесть. Сейчас я у нее отберу. Ну куда сюда? Ай-яй-яй. Ай-яй, иди сюда. Ох ты. Это собачки не едят. Не надо с собой домой забрать. С собой домой забрать и потом унести. Ох, снег какой сегодня. На палках липнет. Тепло сегодня. Так, ну как же мне это отряхнуть-то палку? Да еще и не отряхнешь, как тяжело стало. Вот так.
Я рад всем комментариям, которые мне пишут. И приятные, и полезные, и полное осознание на вещи, которые они видят. И тупые просто комментарии. Всем рад, потому что все интересно читать. Если бы я только читал хорошие комментарии, а те удалял, то как бы неполноценный бы взгляд был. Казалось бы, все хорошо. А так... эти многомерность людей, такое разнообразие их взглядов не дают себя чувствовать правильным, что все правильно делаешь. Не дают мне себя героя сделать. Вот. Так что пишите все. Ругайте все, кто хочет. А нам это на пользу. О, чай нагрел. Сейчас попьем чай мы. Уже солнышко, уже, наверное, 4 часа. Уже холоднее стало. Сейчас пойдем мы. Пойдем мы покатаемся еще на лыжах. Пройдемся. Вот так. Такие дела. Ой, как вкусно в лесу пить чай. Прям чай. Вода из снега. Чай, обычный чай. Простая вещь, кажется. А наслаждение получает. Не организм наслаждение, не желудок. Наслаждение, вот этот процесс чая. Синичка летает. Самолеты летают. Собачка сидит, слушает меня и уже засыпает. Говорит, такую чушь ты несешь. Какая чушь, даже ее